С Лоцманского бульвара открывается один из лучших видов на Рыбинскую набережную. Именно поэтому территории, расположенной в исторической части города, уделяют повышенное внимание. Этой весной жители заметили серьезные перемены. Лоцманский бульвар ремонтировали летом 2019 года, на эти цели направив около 6 миллионов рублей. Тогда парадную лестницу оформили гранитом, с тротуаров сняли асфальт и вымостили их плиткой. Однако спустя 5 лет здесь появились довольно заметные провалы. На тротуарной зоне плитка начала расходиться, а швы становятся все шире. Местами на покрытии образовались ямки. Восстановленное в 2019 году ограждение утратило декоративные элементы. Металлические шары местами сбиты. Хуже всего дела обстоят с парадной лестницей, которая тоже находится совсем не при параде. Гранитные плиты обваливаются на ступенях. Всех хуже выглядят те, что находятся прямо у причала. Когда-то точно так же рушился мемориал «Огонь славы». Картина почти один в один. Самые опасные участки в настоящее время огорожены. Как пояснили в городской администрации, они в курсе проблемы с Лоцманским бульваром. Лестницы планируют отремонтировать до начала сезона навигации. Ведь именно с этого места начинают свое знакомство с Рыбинском туристы круизных теплоходов. Что касается самого бульвара, то на этой неделе на объект выйдут эксперты, чтобы тщательно обследовать все повреждения. Только после этого будет составлен план дальнейших действий. Илья Новикова, Игорь Иванов, телеканал Рыбинск 40.